Друзья, всем привет! На связи компания «Сибирский лес». Мы находимся в городе Анапа. За мной дом, который называется «Усадьба Рассвет». Этот дом 262 квадратных метра и сделан он из сибирского кедра. В центре гостиной бревно в обхвате 50 сантиметров. А еще здесь очень сложная конструкция Post and Beam и большая видовая терраса. Украшает этот дом 30 бревен с камлевой системой. Такие проекты реализует компания «Сибирский лес». Мы строим ваши дома.